Ну и, собственно, подошло время того, что мы все здесь называем импровизация. И с помощью Дмитрия надеюсь, что получится более или менее. Каких слогов, каких созвучий ищу я ввыси ледяной, покуда сумрак неминучий сгущает своды надо мной. Какого горнего предела взыскует пламенный мой взгляд, когда судьба уже надела гнилой палаческий наряд? Какой гармонии и лада мой алчен беспокойный дух, когда весь страх и ужас ада передо мной разверся вдруг? Каких высот во мгле вечерней я вожделею, онемев, когда на стогны лютой черни толпа идет излить свой гнев? Каких пророков я робея сыскать пытаюсь меж людьми и отвечаю сам себе? Да хуй пойми, блядь, хуй пойми. Спасибо. Чтеца, организатора интересных поэтических мероприятий Дениса Плотникова. Здравствуйте, друзья, и к нашей сегодняшней теме, тема «Ангелы и демоны». Вот Михаил уже говорил о внутренней борьбе каждого человека. Конечно, эта тема «Ангелы и демоны» сразу наводит нас на мысль о двух неизменных константах. О добре и зле, о темном и светлом, о плохом и добром. И вот как раз-таки тоже внутренняя борьба Евгения Евтушенко. Я как поезд, что мечется столько уж лет между городом «да» и городом «нет». Мои нервы натянуты, как провода между городом «нет» и городом «да». Все темно, все запугано в городе «нет». Он похож на обитый тоской кабинет. По утрам натирает в нем желчь паркет, в нем диван из фальши, в нем стены из бед. Саша, зайди. Черта с два, здесь получишь ты добрый совет, или, скажем, привет, или белый букет. Пишут машинки, стучат под копирку ответ. Нет, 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 нет. А когда покасится в нем полностью свет, натирают в нем призраки белый паркет. Черта с два, здесь получишь ты добрый совет, или, скажем, привет, или бег, или белый букет. Черта с два, хоть подохни, получишь билет, чтобы уехать из этого города «нет». Ну а в городе, да, жизнь, как песня «Дроспит». Этот город без стен, он подобие гнезда. В руки просится любая звезда. Губы просят любые твоих, без стыда. Бормоча или слышно, все ерунда. И сорвать себя просит, дразня резида. Ему мыча молоко предлагают стада. И мгновенно туда, куда захочешь ты, туда увезут самолеты, сюда поезда. И журча или слышно, лепечет вода. Да-да-да, да-да-да, да-да-да. Только скучно, по правде сказать, иногда, что дается мне все почти без труда в разноцветном светящемся городе, да. Пусть уж нервы натянуты, как провода, между городом нет и городом да. Пусть уж лучше мечусь до конца моих лет, между городом да и городом нет. Спасибо.